я тебя знаю. А я тебя не знаю. Да, я в курсе. Ты, короче, ты, короче, топишь за Украину всю дорогу. Ну, поддерживаю, поддерживаю нормальную, адекватную сторону, да. Да. Так как ты считаешь? Ты считаешь, что Путин хочет захватить Украину? Он это делает по сегодняшний день. Он внес в Конституцию Российской Федерации без ведома, без ведома российского народа четыре области и одну крымскую автономию. Как ты думаешь, зачем он лезет дальше в Харковскую область, в Сумскую и в Днепропетровскую? Потому что его в планах дальнейшая оккупация территории Украины. Нет, у него нет таких планов. Подожди, он, он, же, он же сам говорил 24 февраля 2022 года, что у него нету планов оккупировать, захватывать территории Украины. И что он сделал спустя полгода? Внес в Конституцию Российской Федерации дополнительно еще несколько областей. Хорошо, а в 2023 году, когда были эти стамбульские переговоры, что Украина подписала там? Ничего Украина не подписывала. Ну как ничего. Ну, так вот. Чтобы что-то подписать, ну, если Украина что-то подписала, назови мне договор, я его открою. Он должен быть в открытом доступе. Ну, Путин тебе прям в лицо этим Смотри, договором. Смотри, в законодательстве Российской Федерации документы международные, которые подписываются, они должны быть доступны на следующий день в. На сайте официальное опубликование ну, правовых актов Российской смотри, Федерации. Смотри, так смотри, эти, я не закончил. Эти... Так этих документов нету. А знаешь, почему нету? Потому что никто ничего не подписывал. Ну как ничего? Украина подписа... украинская, эта, нет, подписала, украинская делегация подписала такие нет. договоренности. Пока не пришел Борис Джонсон в вашу страну и сказал: Будем воевать. И вы продолжили воевать. Мы не подписывали ничего. Ну как не подписывайся? Давай. Ответил. Да, давай, найди, найди мне этот договор, вопроса нету. Найди. А? На, на официальном. Я, я просто, знаешь, я уже четвертый год ищу этот договор. Вот, мне все смотри. россияне о нем говорят, а, я, а его просто нету, не существует. Ну как не существует? Ну, у вас на сайте официальное популение правовых актов должен не, быть размещен не этот сайте. договор. Смотри, я открываю чат GPT, да? Ты в курсе открываю? Да, чат. давай, открывай, открывай. Вот, смотри. Договор. Ну, что говорит о чат GPT? Давай, я задам вопрос голосовой, а он мне голосом ответит. Давай. А ты будешь Нам. парировать? Давай. Посмотри. Задаю вопрос ему. Привет, привет, врач, ответь на русском языке. Я сейчас россиянином общаюсь, и он мне утверждает, что Украина якобы подписала в Стамбуле какие-то соглашения с Российской Федерацией. Я так понял, что он имеет в виду, что Украина подписала какие-то соглашения и Россия якобы отвела войска из Киевской области. Можешь ему аргументированно ответить? Подписывала ли Украина с Россией какие-то документы в 2022 году в Стамбуле? Конечно, объясню четко и, и аргументированно. В 2022 году в Стамбуле действительно проходили переговоры между украинской и российской сторонами, но никаких финальных соглашений о том, что Украина что-то подписала, не было. Переговоры в Стамбуле тогда закончились без подписания каких-либо юридически обязывающих документов. То есть не было какого-то формального договора, в котором Украина бы обязала что-то сделать в обмен на то, что Россия отведет войска. Россия действительно частично отошла из-под Киева, но это было скорее результатом не подписанных соглашений, а военной обстановки и украинского сопротивления. Так что вы можете спокойно сказать, что никаких официальных документов в Стамбуле Украина с Россией тогда не подписывала. Спасибо. А теперь парьируй. Давай, читай в чате, в чате GPT, кто нибудь там ответил. Ты результатом не подписан? Ну, я жду. Ну блин, не может быть. Ты договор. Три года тебе рассказывали четыре, что Россия убежала, потому что подписала договоренности, а как оказалось, нет, потому что если вписать разбитые колонны российской армии под Киевом, можно увидеть сотни разбитых российских танков, бронетранспортеров, большущее количество ваших газелек с Росгвардией. потому что когда вы начали получать пи***, это происходило в момент, когда наши и ваши находились в Стамбуле, и когда разведка украинская доложила украинскому э, украинской власти, что Киевская область будет освобождена, российская армия убегает наши и отказались подписывать какие-либо договоренности. Не может быть. Так, впиши в Ютубе. Разбитая российская колонна под Киевом, 22 год. Под Харьковом, под Черниговым, под Сумом. Ты увидишь там сотни, если не тысячи видео. От жителей, mm -hmm. от журналистов. Ну, от журналистов ну, позже появилось. Договор в Стамбуле, 22 год. Не было. Не было, не было, не подписывали. Это тебе по телевизоре рассказывают. Путин, когда вот так вот что-то показывал, Путин говорил: вот мы там хотели что-то подписать. А хотеть что-то подписать не означает, что подписали договор. Ваша Российская Федерация должна была бы опубликовать. Вот Украина говорит: четвертый год подряд мы никакие договоренности с Россией не подписывали. А если Российская Федерация с уверенностью говорит, что подписывали, так она могла бы за четыре года предоставить этот договор. Вот прям показать все страницы. А не то, что Путин махнул. Так Путин, Путин махал этим договором в Африке. Так я могу пойти в туалет тоже чем-то помахать. Понимаешь? Показать. Вот мы подписались с Украиной. Вот подписи представителей Украины, а их нету. И не было. Вы даже за 4 года не умудрились просто ну, сделать какой-то, знаешь, ну, фай файковый документ. Вот просто сказать: а вот они действительно подписали, чтобы хотя бы оперировать тем, что вот есть договор, тогда бы Украина пыталась бы хотя бы как-то это оправдать, но даже этого нету, потому что ну, это будет очень глупо, зная, что скорее всего была какая-то запись между, в процессе переговоров. Но она по-любому была и с российской, и с украинской стороны, записывает разговоры все время. И было бы очень глупо, если бы Российская Федерация предоставила фейковые документы, а Украина предоставила бы запись сказала, сказала, где, где мы что подписывали. Да, ты прав. Поэтому осталось лишь зайти и вписать разбитая российская колонна под Киевом. Колонны. Хотя бы посмотришь, почему же российская армия отошла. А там длинные колонны ехали. Понимаешь, вы шли в Киев колоннами по... вышли в Киев колоннами по 10-12 километров. Расстояние 5-10 метров от э, э, техники. Это тысячи военнослужащих. Чтобы это все снабжать, нужны бензовозы, большущее количество, дополнительно полевые кухни должны были быть. То есть, когда находили ваших военнослужащих, которые там сдавались, у них сухпайок был на три дня, то есть, ну вот на три дня им давали сухпайки. Более трех дней, это ваша армия, она бы просто, ну, или с голода, там, и пришлось бы убегать. И вот впоследствии, впоследствии наступательных операций российская армия начала убегать, но не вся. Украина заявила о нейтральном статусе, отказе отступления в НАТО, запрет на размещение странных военных баз и войск на территории Украины, предоставление Украине гарантии безопасности со стороны некоторых иностранных государств, включая США, Великобританию, Францию, Турцию, Китай, временный отрезок от 10 до 15 лет для переговоров о статусе Крыма условия России. Ну да, это условия так, России были, да. Помимо вышеписанных России, вышеописанных, Россия выдвигала дополнительные требования, которые стали спорными. Ограничение украинской армии по численности и возможностям, законодательные изменения, нормы, касающиеся языков, статуса организации и тому подобное что хотела, во а что не соглашалась. Почему ну, согласие не... Да, согласие не реализовано. Так правильно, это была капитуляция для Украины. Понятное дело, что Украина это бы не подписала, дополнительно она получила информацию, что украинские войска активно наступают в Киевской, Сумской и Харьковской области. Ну, под, под Киевская, Черниговская и Сумская были полностью освобождены, Харковская нет, потому что со стороны Луганской области шло большущее наступление. Это уже позже мы освободили осенью всю Харьковскую область. Короче, много неясных моментов. Единственная ясность, что Украина и Россия ничего там не подписали. Все. Тебе просто врут по телевизору и все. Договор можно было бы давным-давно показать. Да, возможно, соврали. Невозможно, соврали, да, согласен. Вот. Так же, как и сказка о якобы запрете русского языка в Украине. Смотри, покажу тебе прикол. Две недели назад ну... купил книгу в Украине. Ты можешь сейчас просто зайти, даже во Львове ты можешь купить книгу на русском языке. Даже во... Это Роберт Грин. Неважно. Видишь, она на русском языке. Во Львове даже можно купить на русском языке книгу. Потому что что? Потому что в Украине русский язык никто не запрещает. А как же ролики о том, что люди заходят в магазин или там на бензозаправку и им предъявляют вещай на мове, на украинской мове? Люди, которые заходят в магазин, они предъявляют или этим людям кто-то предъявляет? Этим людям предъявляют. И так, и так. Ну, я тебе отвечу как по закону. Я как клиент, заходя на заправку, заходя в магазин, в государственное учреждение, я могу общаться на любом языке мира. Если официант меня поймет, то я ему задам вопрос, можете общаться со мной на русском языке? Он имеет право. То же самое в государственном учреждении. Если человек не знает русский язык, он ответит, не, я не могу спелкуваться, спелкуйтесь с английской, speak English? В таком случае я или перехожу на украинский, или на английский, или же там я с переводчиком, ну, клацаю на телефоне. В то же самое время, ну, ты, давай я закончу, ты. чтобы ты понял, как работает этот законопроект, в то же самое время, я, как официант или работник в государственном учреждении, в первую очередь я выполняю закон. И я должен сперва обслужить на украинском. Но если такой же самый, как я, меня просит перейти на русский язык, а я его знаю, в таком случае я, как официант, могу общаться на русском языке, потому что клиент меня попросил. Ну а почему тогда некоторые возмущаются? Ну, потому что не все люди хотят выполнять закон. Некоторые в Российской Федерации и в Украине, в любой другой стране едут на, червоный, на красный свет. Нельзя. Это нарушение закона, но он топит, потому что он ну, не хочет выполнять законы. Вот давай, э, давай так конкретный, я тебе вопрос задам. Короче, ты считаешь, что Россия нападает для того, чтобы забрать себе большую территорию, да? Чтобы... Государству под названием Украина. Знаю, что Украина является самым большущим, территория Украины является самой большущей геополитической точкой во всем мире. Почему? Потому что Украина разделяет стороны Европейского Союза, российской федерации стороны НАТО, Российской Федерации. Да, Через нет, Украину выход в Черное море и большущее количество ресурсов. Ну, это понятно. И короче, ты считаешь, что Россия хочет занять эти стратегическую, как бы, важный, важную территорию для своих каких-то там целей? Ну какая российская империя может быть без Украины? Никакой. Понимаешь? Не, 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 не может существовать российская империя без полного контроля всей ну, а территории как Украины. как она до сих пор существовала? Но она распалась, потому что Украина от нее Но, сбежала. Смотри. Украина существовала в целости до 2014 года, правильно, пока Нет. не началась там гражданская война у вас... Не было гражданской войны, не читая российские СМИ. Не нужно читать. Ну, как, не, как не было. Но ну, мы начали аТО против граждан Российской Федерации, которые вторглись на территории Украины. Нет, нет, нет. Вот тут ты не прав. Да, ну слушай, ну ты мне и сейчас не будешь так. говорить опять по поводу стамбульских соглашений. Ну давай не со... рассказывай. Нет, Стамбульские соглашения были в 22 году, а я тебе говорю за 2014. Вы год. вторглись, вы вторглись. мы против вас начали аТО. Ну, докажи. Докажи. Докажу слова Гиркина, который отработал от Министерства обороны Российской покажи, Федерации. Покажи слова Гиркина впиши. Что Впи впиши. против Российской Федерации. Слушай, Впи э слова Гиркина о войне на Донбассе. Он четко заявил, что он пришел, это устроил. Он бывший ФСБшник, ну как бывший. Он... Два месяца спустя. Я тебе, я тебе даже этот э, Википедию включу. Там были пророссийские военные, пророссийские войска, но никак не российские военные. Я тебе открою маленький секрет, но в августе месяце 24 -го года между Украиной и Российской Федерацией произошел обмен военных. И что? А что делали российские военнослужащие регулярной армии Российской Федерации в глубинке на территории Украины? Ну, не было их там. Давай, ну... давай я тебе покажу. Ну, покажу. Давай. Российская Федерация сказала следующее. Потерялись, загубились. Ну, я не знаю, как можно потеряться в 20 километрах от государственной границы. Дальше, Украинца. дальше, дальше. Так, сейчас я тебе покажу. Российские десантники, задержанные на Украине 24 августа, вернулись на родину. Украинская сторона оценила факт нахождения вооруженных российских военнослужащих на своей территории как свидетельство российского военного вторжения. По официальной российской версии, десантники заблудились при патрулировании границы и оказались на Украине случайно. Переговоры шли непросто, но, слава Богу, здравый смысл восторжествовал. Наши ребята находятся вместе с нами на территории. Хочу подчеркнуть, что своих мы не бросаем. С первых минут задержания наших военнослужащих были приняты все меры для начала переговорного процесса и возвращения наших военнослужащих на родину. Возвращение десантников стало возможным в результате их неформального обмена на 63 украинских Это военнослужащих. Это видео было опубликовано 20. Сейчас скажу, когда, где эта дата. 31 августа 2014 году. А заблудились они в Луганской области в 20 километрах от границы с Украиной. Приняли участие в боевых действиях с украинской армией. С 11 человек 10 было обменено. А 11 мы отправили вам в госпиталь Санкт-Петербург. Ну это как ваши лодки, короче, решили пересекти границу российской. С рыбаками? Когда Российская тогда, Федерация начала брать тогда, штурму. Тогда, тогда Порошенко объявил военное положение. Так да, там мы находились происходит. в акватории Черного моря, в своей акватории, а российские десантные корабли да, начали решили, блокировать. И так. решили устроить стрельбище, но российские перехватили, и Порошенко решил объявить военное положение. Так там все по факту было. Мы находились в своей акватории. Мы находились в своей акватории. Да, а что стрелять начали? Потому что российские десантные корабли начали угрожать украинским морпехам. Ну, они предупреждали, они не. Угрожали. Мы предупредили, мы предупреждали, что не заходите в наше э, морское а пространство. Зачем вы начали это делать? В смысле, мы в своем морском пространстве вас предупреждаем, нельзя заходить российским военным кораблям ну... в пространство другого государства. Вот а тебе до сих пример. Кто... Слушай. Но до сих пор не было таких казусов. И тут вдруг, когда Порошенко решил продлить свое президентство, он устроил вот этот кипиш. Как? А, а в 2014 это... году, когда вы... Это ж не первый обмен, этих обменов было много. А Костромские десантники, а Псковские десантники обмен, а ваши ФСБшники, разведчики, дело Ефриева и Александрова, два человека из регулярной армии, притом ФСБ, были обменены на нашу пилот... Э... Э... пилотчицу Савченко. А другие обмены, а российская техника, а системы ПВО на Донбассе, а нас там нет. А те же самые Гиркин, который говорил, ну, так смотри, были были системы. А то когда началось? Вот скажи мне. Тринадцатого апреля в четырнадцатом году. Вот видишь. А до этого какие события произошли? Россия аннексировала Крымский полуостров и ввезла свои подразделения на территорию Донбасса. Вот нет, а я не про Крым, я про вот этот Донбасс. Так это причинно-естественная связь. Россия начала с Крыма и перебросила… Гиркин сперва побывал в Крыму, после чего его Хорошо. перебросили на Донбасс. Хорошо. ну Гиркин, Гиркин, а почему люди не пошли против Гиркина Надо на же. Донбассе? Потому что, ну смотри, ты пойдешь против вооружения, нет, не пойду. Вот тебе ответ. Я еще забыл тебе напомнить, решение Ростовского суда, ваш, вашего регулярного военнослужащего. Нет, ну почему? Подожди, давай почему? я закончу. Почему? Я закончу. Почему? Ваш ростовский суд осудил российского военнослужащего на 5 лет за то, что тот возил военные э, питание в Донецкую область с 2014 по 18 год и воровал. То есть твой суд подтвердил, что российская армия регулярная, дислоцировалась в Донецкую и Луганскую область, а военнослужащий из регулярной армии, который Но должен был снабжать ладно, едой, твой, воровал твой еду. Суд, твой суд много чего подтвердил э, за твоих украинских там волонтеров и этих. Э, так э, э, правильно, если кто-то там что-то сделал, его обвинили. Так нет, послушай, я же тебе говорю. Это мы можем доказывать друг другу много и очень... Так я уже тебе доказал, что ты не прав. Так я тебе доказал, что твой суд... Ты о, мне не вернее, доказал не... ничего. Ну давай докажу. Докажи Смотри. мне. Твои солдаты ВСУ и твой суд. И этот самый. Волонтеры твои. Соберись как... и сформулируй речь, я тебя не понимаю. Смотри. У тебя тоже были волонтеры на И Украине. Есть по сегодняшний да? день, ну есть. Ну, до сих пор есть. Сколько они этих э гуманитарной помощи. Есть такие, да, их должны сажать в тюрьмы. Вот. Я полностью согласен ты, с этим. Вот, видишь, мне даже доказывать ничего не надо, ты сам согласен с этим. Так здесь речь ты не поним? о том идет, И речь идет о том, а что, что российская армия присутствовала на Донбассе. Не присутствовал. Да, российский суд об этом сказал. Ростовский суд. Ну, не сказал он об этом. Ну что ты врешь? Давай сейчас посмотрим. Ты будешь извиняться, если ты найдешь. На, найдешь... на Донбассе когда? В каком году? С 14 -го по 18 год. Давай, покажи. Ты будешь извиняться за враньем? Да, извинюсь за. Хорошо, вранье. вопросов нету. Ты сидишь перед компьютером. Э, впиши в Гугле судебное решение. Дело номер один. Тара 80 Google? Да, ну в Яндексе в Гугле. Пиши в Яндексе. Хочешь в Яндексе пиши. Не, у меня Гугл. Давай. П пиши. Сперва напиши судебное решение Рф. Судебное решение Рф. Так. Открывай. Н назови э -м -м. мне, чтобы пон понять, нашел ты его или нет. Назови мне дату начала и дату рассмотрения. Э -э номер дела, так. Уин, дата начала. 13 11. Все, правильно. Теперь открывай, открывай седьмую страницу приговора. На седьмой странице полностью идет описание. Кого и за что осудили. О, есть, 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 есть. Вот, седьмая. Чуть-чуть выше, чуть-чуть выше. Чуть выше. Семерка, видишь, это седьмая страница. Чуть Сейчас, выше все. еще. А, вот, все. Вот теперь да. А теперь читай. Был свой круг задач. После уволения Брейд связь с последним он не поддерживал. В период его трудовой деятельности в его обязанности входили организация и выполнение обязательств по закупке и продаже продовольствия и созданию необходимого запаса на складе, на складе. В адрес данное продовольствие предназначалось для отправки воинские части вооруженных сил РФ. Дислоцирующихся на территории Донарьи да, да, Он должен был организовать заказ, оплату и загрузку машин. Да, что-то странно. А если полностью прочесть, это же там получается еще и были свидетели, и были генералы на судебном решении. Так генералы сразу настолько сильно обратились, что как это так? Но все-таки ростовский суд его осудил, за то, на 5 лет его посадил, за то, что тот возил продукты питания и воровал их. Это не говоря mm -hmm. о том, что еще российский военнослужащий, который на Донбассе в 2014 или в 2015 году, получил медаль от Путина. Нас там нет, но Путин почему-то вручает российским военнослужащим медали. Поэтому сколько бы Российская Федерация не рассказывала сказки о том, что вас там нет, бывают иногда случаи, когда можно где-то что-то узнать. Сам Путин по поводу Крыма и зеленых человечков трижды рассказал разную версию. Первый раз это не мы, второй раз мы, но мы были э -э, за спинами людьми, а третий раз, да, это наши подразделения охраняли Крым. То есть, сперва у нас там нет... Да, да, мы там есть. Правда, правду можно найти, когда начнешь ее интересоваться. Если смотреть все время российское телевидение, то можем прийти к выводу, что где-то были подписаны стамбульские соглашения. Ну, будем прощаться. Я думаю, правду хотя бы какую-то ты услышал, правильно? Да, услышал. Да. Все, пока. Всего доброго. А, ты говоришь, что ты. извинишься. Із... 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 За что? Ну, за то, что ты солгал, что російської армії не было на Донбасі. Я такого не говорю. Нет, извиняться я не буду. Понял, все, давай. Бачите. А ви бачитеся, то ні, не буде. Поставте кожен лайк, то ще цього не зробив, тому що ваши лайки дають можливість цьому відео попадати в рекомендації, щоб більше людей його дивилися.